Я помню, с каким трепетом мы шли на то мероприятие, где нас принимали в комсомол. И если вдруг отказывали, это было стыдно. Это было унизительно. И как мы старались, сколько у нас было ответственности, сколько было осознанности. Потому что нас так воспитывали. И это здорово. Союз Советский молодостью жил. И юность город-спутник поднимала. Мечтами жили, не жалея сил. Работали, и время было мало. Задор к победам и энтузиазм любые покорялись нам вершины. Рюкзак, гитара с песней, весь багаж. На Целину, на ГЭС или на Льдину. Готовы были Родине служить. Сердца горели, руки рвались к делу. И комсомол умел руководить. Идеи воплощались в жизнь так смело. Пылали пламенем и души, и сердца. Повсюду впереди и все на совесть. В войне за Родину стояли до конца. И не окончено о подвигах их повесть. Мы были комсомольцы, честь страны.